все могло сложиться по-другому. Да, но только если бы мой дом стоял в центре другого района, возможно, все могло сложиться иначе. Если бы Вася был хорошим мальчиком и не начал так рано табачить, может быть, я и стал бы таким, как старший брат. Если бы не принимал криминал как вариант, если бы не знал вариантов, где брать яд. Может быть, не так рано посидела мать. Если бы другие ребятки жили по соседству, были бы другими интересы, я не терся бы по подъездам, занимался чем-нибудь полезным. Короче, у всех этих если есть много версий, о другом и по-другому бы и пелись песни.